эта власть может быть нашей только если мы сами сможем ее создать. Наша победа уже в том, что была болотная. Наша победа в том, что мы пришли сегодня сюда. И я знаю, что многие, как и я, пришли на этот митинг во второй раз в жизни. И я сейчас хочу обратиться именно к этим людям, которые пришли на болотную, которые пришли сюда, чтобы их не слышали, чтобы они могли влиять на власть. Потому что самое главное – это влиять на власть, а не бороться за власть. Все эти люди, вся та оппозиция, которая существует сегодня, она борется за эту власть, но став властью, мало что может измениться. Только если мы, гражданское общество, начнем влиять на эту власть, мы можем поменять то, что происходит. А для этого должна быть партия, должно быть движение, которое сможет стать каждым и сможет стать движением, про которое каждый может сказать, это моя партия. Такого движения нет. Та оппозиция, которая есть сейчас, это для меня лично, это не моя оппозиция. Потому что я хочу, чтобы был список людей, за которым я бы могла пойти. Я хочу, чтобы среди этих людей были независимые люди, с которыми я могу верить. Чтобы это не было марионеточное правительство, чтобы не было марионеточного политика, которого нам опять поставят сверху, чтобы мы могли сами это формировать. И для этого мы должны создать движение или партию, которого не будет лидера, у которого не будет вождя. Но это будут достойные люди, такие как Акунин, Шевчук, Парфенов, не задействованные в политике. Не те люди, которые будут звать нас захватывать Кремль. Не те люди, которые будут призывать нас к революции.